Ляпунечка, вот ребята приехали, молодежь, у них вот девочка есть, девочка, вот мальчуган им понравился. Так, а где у вас, в какую клинику-то вы ходите или где наблюдаете? Шилово, там есть ветеринарная клиника. Шилово? Кот и пес. Шилово, да, енот или как он называется? Кот и пес. А? Кот и пес. А, кот и пес. Кот и пес, да? Ну там хоть нормальные врачи. Там и прививки есть, ставили, Да? и все, да, конечно. Не, ну чтоб его, вы узнаете, сколько кастрировать-то его. Узнаете тогда нам хоть сообщить, чтобы мы там лепту свою внесли. Ну кастрировать, ребят, Да. обязательно. Так, у вас паспорт с собой? Да. Давайте, ну. Вот глянь, тебе подружка. Да ему сейчас, знаете, ему поспать где-то на мягком месте, лапочкой и... Кормить его прям сейчас на угод. Вот, возьми. Давайте, так. Девушка, развернете? Вот он уже наш Мусик осваивается. Козлище, залази. Глянь, быстрее, быстрее отсюда бежать. Скажи, папа, ты извини, но я здесь остаюсь. Ребят, только кастрируйте, ребята, а? Не затягивайте. Мы вам будем фото, видео присылать. Давайте, да. Что это? Как они там? Ну. Залази. Залази. Пусть она зайдет, и он за ней. Давай. Ой, да мой мальчуган. Давай. Ну ладно, ребят, не скупитесь, видео делайте. Ведь если как они сначала будут трудности всегда, а потом, когда они привыкнут, и будет вам раздолье. Давай. Сидеть. Сидеть. Рэй, сидеть. Сидеть, Рэй. Молодцы. Держите. Боль, держи. Молодцы. Сейчас вот девчата нам привезли вот этого малыша. Как вас зовут? Катя. Катя, где вы нашли его? Переулок Газовый. Переулок Подъезд Газовый. подкинули, да. Подъезд, да? С записочкой в добрые руки. И записка. Молодцы. В добрые руки, да ляпочка, да мой мальчуган, вот. Вот и девчонки вот сердобольные. Ладно, давайте. А ты в бутылку не хочешь? Какую? Да там уже штук 6-7 сидят. Сейчас к нам приехали вот молодые люди. Где вы нашли вот этого щенка? В 9 километре возле колледжа ВГТУ. Как? Возле колледжа ВГТУ. Колледж ВГТУ. Он сидел, лежал или был в Он коробке? бедный в снегу валялся. В снегу, да? Ошейник это вы уже взяли, да? Как давно его нашли? Вчера. Вчера, да? Так, ну опять вот обращаюсь к нашим волонтерам. Ребята, разбирайте, пожалуйста. Ну, вы знаете, что у нас много щенков. Вот сейчас не успели мы закрыть вот ту бытовку последнюю, которую погрызли. Щеночка маленького привезли. Вот привезли нам еще вот подросточку, лапочка. Вы где его нашли? В Новоусмане бросили его на дороге, мужчина остановился. На дороге, да? Да, выбросили Да его лёпочками. из машины. Мальчик, девочка. Мальчик. Как назвали? Люцик. А? Люцик, потому Лю- что черный. Люцик, ну, хорошо, ладно. Вас как зовут? Зарина. А? Зарина. Зарина. Ну ладно, Зарина, что ж. Так, вот она, спаниелька, все. Вы мне говорили, девочка у вас, да? Да, она не стерилизована. А? Не стерилизована. Да ну ладно, ну что ж. Значит, что с ней такое? Что-то с хозяином случилось? Умер хозяин. Умер хозяин, да? Да. Это, А вы соседи или родственники? ну, я сестра, ну, мне племянник умер, который... Племянник умер, С да? матерью осталась, и Да мать лапочка. не знаю, что как. Вот хочется сказать, мы живем вроде в царстве государстве. Этими вещами должны заниматься чиновники наши, а не мы, частники. Они взвалили на нас. Вот знаете, нам жалко, да скажут, ой, да пусть. Ну, и не помогает ничего. Да хватит вам, кто помогает? Город. Да Ну, сколько ты миллионов- за 27 лет ни одного рубля не дали. Миллионов сколько ты... Только штрафуют. Да миллионы-то они... Мы вам сколько должны? Слушайте, вы знаете как, никто мне ничего не должен, никому. Вы Просто что почувствуйте. оставите, то оставите. Все, женщина, ну, я, знаете как, мы на них тут миллион не собираемся. Стерилизовать будут его? Ну а как же, стерилизуем, да. Не сейчас, но будем стерилизовать. Смотрите, мисочки какие у вас дома остаются старенькие. Там кастрюльки, сковородочки, Всё было. тазы. Да ну вот у вас было. Ну, это так.
Смотрите, Сказать, слушайте. они всё привезут сюда. Да, Она говорит, гляньте, они хотят вещи забрать какие-то, женщина. Свитерки, маечки, там постельное белье старенькое, там покрывальцы, которые, ну, уже старенькое, не выбрасывать, все сюда. Но только, ну, чтобы более-менее были хоть. Все на подстилочке, все сгодится, да. Вот у нас Зосечка едет на стерилизацию, лапочка моя. Это, вот. Вот они, мои красавицы. Вот, скажи, вот. Вот, Зой, глядишь, да влюбишься, себе заберешь, лапочка. Она же, лапочка, глянь, какая Зосечка, на стерилизацию. Аллочка, ну обними ее, а. Ну, зайчики, ну глянь, ну куда же вы ее, на кого ж покидаете? Вот две бытовки, которые купили мы на электросигнальной 30. Вот одну сейчас переделываем. Потому что на крыше стоит лужа с водой. Здесь, ну, почти так же. Уклона практически нет. Да, вот это мы... Вот тебе дешевка боком. Нам немножко скинули, но зато сейчас переделываем. И выходит тоже на то же. Это у нас вот новички. Мухтарушка, вот, может, помните, с Девицы Липецкой области. Вот он уже, глянь, сколько невест у тебя. Ну, вчера вот мы оплатили вот такой материал. Вот должны привезти. Это вот, видите, это на столбы, а вот это вот на перемычке. Но это, из этого мы будем вольеры строить. Вот здесь вольеры. А сейчас, что привезут, здесь выгрузим, то будет уже на новую территорию. Вот. Ребят, ну скажите же, вот, ну неужели плохо, вот когда, гляньте, вот немножко вот затратили, покрасили, вот здесь поставлю диван, вот этого коньякарсо сюда, ну, Сережа, и приятно нам будет кого-то, какую-то собачку послеоперационную или больную сбитую здесь разместить. Конечно, тут, чтобы, ну тут подрать, да ладно, а что ж, и подерут ничего, все мы это для животных делаем. Мне уже говорят, глянь, ты сколько тебе сделал комнатку? Я говорю, да я уже тебе делаю везде собаки. Уже не первую комнату себе делал. Уж не первую, да, Серега? Ну что, вот там чуть-чуть линолеум отрезать, ничего, отрежься, вот. Все. У нас, гляньте, а, как в комнатке, елки-палки, вот. Неужели неприятно, а? А мне приятно, когда сейчас я еще вот с кем бы сегодня съездить, кресло-кровать отдают бесплатно на Ворошилова. Кресло-кровать поставить с баксиком, там завалюкаться, посидеть с ним, лапочка. Ему будет здесь одному, гляньте, светло, просторно. Сейчас я покажу. Это у нас тут разлил. Лапочка, Кузечка. Вот здесь вот, ага, покакал, молодец, да умничек ты мой, как, я не буду ругаться. Крыша где-то течет, вот тебе, Сережа! Ну ладно, Лапик, все, давай, отлеживайся. Вот вчера его кололи, мелоксивет, держали даже вдвоем. Давай. Вот, да что ж тут папу по плечу, вот только плечо у меня не грязное было. Любочка моя. Ну надо же, вот челюсть у собаки, гляньте, как у акулы, а. Как только не рождаются. Ну ладно, я хочу сейчас снять. Все-таки вот сколько раз я не смотрю на костер и возле костра, как они возлежат, а. Ведь вот как вот где такое увидишь, а? Лапочки мои. Я в больнице лежал, вот, ну о чем там разговаривать? Вот я, естественно, о собаках. Они говорят, мне уже в конце, перед выпиской, говорят, Иваныч, ты кроме как о собаках еще о чем-нибудь знаешь, о чем можно поговорить? Я говорю, о чем еще можно? Так бы была бы у меня одежонка вот старенькая, вот с удовольствием, вот потеплее будет, лег бы я, и чтобы вот так мордяку на меня тоже кто-нибудь положил,
лапку. Ну ничего, я все-таки сделаю это.